тогда я решил для себя, вот именно решил, все, мне нужен Бог. Я поехал на реабилитацию. И вот одно из первых таких слов, которое меня коснулось, за которое я ухватился, это деяние святых апостолов 16.31. Веруй в Господа Иисуса Христа, сказали они ему, Верю в Господа Иисуса Христа, спасешься ты и спасется весь дом твой. Я И что самое интересное, знаете, я, я еще думал, какой дом, у меня ни дома нет, у меня ни семьи есть, родственники там, не то, что отношения разрушены, они выкорчеваны, прям фундамент. Семьи нет, у меня ни жены ни... ну дети есть, где-то там они живут, где... они меня не знают, я уже фактически их не знаю. Ну, что-то я за... за это слово взялся и молился, говорю, Господи, ну, значит, как-то Бог устроит, и Бог устроил. Бог дал мне семью, и семью, которую Он спас. Моя жена покаялась, она покаялась еще до того, как она вышла за меня замуж, да. Потом вдвоем мы стали тоже так же на этом слове стояли, молились, просили вот за детей, за родных, близких, хотя нас так воспринимали, скажем так, у нас родственники традиционные православные, скажем так, такие. Да, то есть они говорят, вы предали веру, вы предали веру, вы отступники, вообще вы сектанты. Ну, молились, молились, жили, молились. Первым из нашей семьи пришел мой брат к Богу. Сейчас он, слава Богу, уже рукоположенный диакон церкви у Вячеслава Владимировича, да, его положил служитель церкви. Потом, ну, продолжают дальше, и у нас, мы не, главное, не, по неотступности вашей, Бог говорит, что даст, ну, ответит на наши молитвы. Так вот, мы молились, потом пришла к Богу сестра моей дружины, Людмила. Она уехала в Самбур, Люда ее привела в, свою, ну, в церковь, в одну из наших церков. Она ходила, ну, так, ходила просто в ней депрессии постоянно, она, говорит, это, ерунда тут так. Психологи помогут, а церковь, что она там поможет. Ну, ходила, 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 интересно. Потом очень интересно. Мы уже уехали, ну, я она звонит, я сегодня я принимаю водное крещение. Слава Богу. Знаете, как бы на этом вот, и все, можно было бы остановиться, да, но брат у меня старший, он православный верующий, он такой, скажем так, православный, православный. Посты соблюдает, в церковь ходит стабильно, ну, вот. И на этом бы можно было бы остановиться, но как-то, может, пару месяцев назад наша мама, она приезжала с нами, тоже в церковь, теща моя. Сейчас она уже, вот, приезжала с нами в церковь, проводили, будет само оставлять. Я говорили о Христе, начала читать, понимаю, пару месяцев назад она так возревновала, о том, чтобы заключить с Богом завет, И вот буквально месяц назад она приняла водное хрещение. Слава, Слава Богу! И, знаете, я говорю, сейчас говорю, теперь будем жить по-другому. Сейчас будем жить мама по писанию. Сейчас она мама, теща, мама, сестра.